Третьему музыку снизу. И этот... Нам нужна акула. Нам нужна акула.
Добро пожаловать на мой пиратский корабль. Давай, все, что открывается, все, что двигается. Это может открываться и закрываться. И эти еще могут открываться и закрываться. Это где капитан? Где? Ну, это работает. Он на карту смотрит. Что еще есть? Подожди-ка, вот эту открой. Да. Я само Кракен. А вот здесь это где он что рулит рулит корабль, да. Да. И вот, Вал крутит. да. И вот где это? Ага. А вот это поднимается? Ой, Нет. вот это. Вот это? Но окна можно открывать или закрывать. Все падает. Это у нас фонари. И закрывается. Дальше паруса. Покажи, как паруса настраиваются. О, боже. Пираты. Вот здесь это где можно поднимать анкер и опускать его. Давай с другой стороны попробуем. Так, открутись. С другой стороны. Ну давай. Да. А вот здесь что у нас? Так. Так, а вот у нас там пушки же еще. С той стороны под камерой. Эй, вы не хотите Смотрите, как это. Пау! Давай еще раз, а то у меня там мух надо. Пау!
Дальше. Ага. Бери руку. Руку. Смотрите. Вот здесь акула. Вот. Ой, нет, куда акула подевалась? Ой-ой. Птичка, нет. Нет. Птица, нет. И акула съела птицу. Съела птицу. Акула. Акула.